Привет, вы на канале Гави в страшилке. И сегодня я вам покажу дневник Диппера, который мы нашли в лесу. И то, что он оказался странный. Тут есть заклинание 13, 23 и 3. Они есть вот тут, вот карандашом написаны. И потом еще тут старая бумага, наверное, но я не понимаю, она не желтая, она помятая. И тут есть заклинание, типа как вызвать заклинание, вызвать Билл Шифра. Привет, Билл Шифр тут такой-то. Потом заклинание, удаляющее память, твой разум. Мой твой разум, как белый лист. Стерись память поскорее с числа такого. Ну, надо, наверное, число указать. Заклинание, чтобы изгнать из тела Белшифа. Ты победил в разуме моем. Ты побыл в разуме моем. Хватит, уходи. Уйди из разума. Том, ком завладел обманом, завладел Gravity Flow, завладел. Путаюсь уже. Заклинание, чтобы открыть замок. Замок, открывайся, побыстрее открывайся, код 000. Я не понимаю, что это. И тут написано: храни эту книгу всегда. Ну и чего тут? Это обычный дневник Диппера. И я не понимаю, что тут такого еще сверхъестественного. Какую-то кто-то просто бумажку подложил и все. И главное, только вот около леса я ее обнаружил. Тут есть, конечно, чтобы увидеть Билла Шифра, но я вряд ли думаю, что это какая-то магическая книга. Ну, вот обычный дневник, мне кажется. Тут, конечно, ладонь нормальная, как обычно. Ну, конечно, заклинания, они пугающие. Ну, ладно. Что-то тут все связано с Биллом Шифром. Ну, ладно тогда. Всем пока. Книга тоже говорит пока. И до завтра. Стоп. Тут написано еще то, что книгу надо хранить и прятать ее от духов. Но я не понимаю, я, конечно, буду ее хранить и прятать ее, но от духов вряд ли, то, что она будет от духов. Всем пока. Пока.